Часом Мехмеди Усильку Динамо Можно отметить Олега <плес> Гусева Мехмеди Ну и конечно Идея Который в последний момент как раз и поставил Решающую точку В этой комбинации Очень хорошая комбинация Короткий пас Стеночку сыграл с Гусевым Мехмеди В дотик на идее И той и ногой так само Одразу же в дотик переадресовывает Легко Тут Монаруна с мячем. Алиев. Горан Попов отримает мяч и сразу простреливает. Точно. О чем мы говорили. Классическая атака киевского Динамо через флан. Передача. И хорошее завершение Гарбуша. Алиев выдал передачу на Попова. Ну и вот тут так. взлету смачно пробыл Андрей Несмачный. Сьогодні перший квит. Грі. Подивіться, ну приблизно, до речі, схожа була позиція, з якої він забив Дніпро. Удар інакший. Удар цього разу в верхній кут. І хоч дотягнувся Дмитро от дивимося зараз. Але ...і партнерами. Тим часом Чорномори зараз намагається зіпсувати статистику. динамо Подача, удар і 34. 800 7 хвилин. За моїми підрахунками, статистиків завжди все точніше. 807 хвилин. Такая сухая серия у Динамо была до этого голу Лео Матоса после навісу.